я считаю возможным рассмотреть без подсудимых Храпуновых и Ильясова, поскольку Уголовным кодексом предусмотрено рассмотрение данного дела в заочном порядке, поэтому прошу рассмотреть. Органом уголовного преследования Храпунов Виктор Вячеславович обвиняет в совершении преступления, предусмотренного частью 3 статьи 235 Уголовного кодекса Республики Казахстан, а именно создание руководства организованной группы в целях совершения нескольких преступлений с использованием своего служебного положения, а также пунктами А и Б части 3 статьи 176 Уголовного кодекса, а именно присвоение веренного чужого имущества, хищение чужого имущества веренного виновному, совершение с использованием служебного положения, организованной группой и в крупном размере, пунктами А и Б частью 3 статьи 177 Уголовного кодекса Республики Казахстан, частями 3 и 4 статьи 307, пунктами А, Б, В и Г частью 4 статьи 311, пунктами Б и В частью 3 статьи 193 Уголовного кодекса Республики Казахстан. Храпунова Лейла Калибековна обвиняет в совершении преступления, предусмотренного частью 3 статьи 235 Уголовного кодекса Республики Казахстан, пунктами А и Б частью 3 статьи 177, частью 5 статьи 28, пунктами А, Б, В и Г частью 4 статьи 311, пунктами Б и В частью 3 статьи 193. Признаете ли вы себя виновным в совершении? Полностью? Частично признаю. Конечно, не доработал. На фоне всех объемов работ, которые мы осуществляли, какие-то ошибки допускались, я признаю. Признаю частично. Именно. Что признаете, что не признаете? В том, что чего-то, наверное, недоработали, поэтому было предъявлено обвинение. А со статьей согласны с квалификацией? С квалификацией согласен. Адвокат Котова, вы защиту интересов подсудимого Зайца. Уважаемый суд, в связи с ознакомлением с материалами дела, обвинительным актом, с изучением материалов дела, все события, которых описываются, происходили более 14 лет назад, которые вменены в вину Зайцу Якову Игнатьевичу. В связи с тем, что законом предусмотрено со статьей 69, лицо освобождается от уголовной ответственности, если со дня совершения преступлений истекли сроки привлечения к уголовной ответственности, а именно ему вменено совершение преступления средней тяжести. За среднюю тяжесть предусмотрен срок давности 5 лет и более. Поэтому я просила бы применить ходатайство, принять ходатайство, я его сдала через канцелярию, об освобождении от уголовной ответственности Зайца Якова Михайловича в связи с истечением срока давности. Выслушав ходатайство защиты прекращения уголовного дела за истечением срока давности, я считаю, что на данной стадии предварительного слушания данный вопрос о прекращении уголовного дела является преждевременным, поскольку считаю, что данное ходатайство должно быть разрешено в ходе главного судебного разбирательства. Суд удаляет совещательную громку. Оглашение постановления 31 июля в 9:00.